Все, начал записывать. Одно попадание есть. И зарядка. Опа, опа. Ух ты ж. Жестко. Прикинь, хоть вы... Прикинь, мне хоть сделать века. С мида. Я правда не знаю, что это. Жалко. Здесь я звук убрал при съемке видео. Сейчас в видео не будет слышно этого. Неплохо. Поделись. Диваны. Блин, я без брони забыл купить. Да, мне не хватает. Да как ты не худо делаешь? Скотина. Мне впервые на броню хватает. Нифига себе. Может, не молоко кинуть? Вот это сейчас был скример. Я взял калаш. Он в дыму спрятался. Шестой раунд за ним. Шестой раунд за ним. Я не понял, что ты играл без меня? Почему двигаться не мог? Блин.